Часі разом із гостею нашої телепрограми Ольгою Марчук ми будемо говорити про співзалежних людей, про ті проблеми, з якими вони зустрічаються у своїх сім'ях, а найголовніше спробуємо знайти вихід із них. Раді вітати вас, Олю, в нас у студії. Скажіть, будь ласка, яку категорію людей ми можемо назвати співзалежними? Созависимые ⁇ это те люди, которые позволили другим людям сильно влиять на них и которые одержимы попытками контролировать других людей. Созависимость, она вообще многогранна. Это может быть зависимость от мнения людей, от их настроения, от их здоровья, от их, от их любви. Но сегодня мы поговорим о, о людях, которые проживают в семьях зависимости. людьми з якими проблемами зустрічаються ось ці співзалежні члени сім'ї, коли хтось із близьких перебуває в тій самій наркотичній алкогольній залежності, чи можливо якісь інші проблеми є? прежде всего каждый человек, я думаю, ставит себе какие-то планы, цели в своей жизни, рисует себе какой-то ну, мир, в котором он живет. И вот я могу это ну, сказать так, что когда эта проблема врывается в жизнь, когда человек, ну как бы родитель или ребенок, или брат, сестра или там ну близкие родственники, которые живут вместе ну с, ну, с зависимым человеком, они понимают или узнают о этой проблеме чаще всего они даже эту ну, как бы эту проблему они не принимают первое первое время это как бы но ну, они ее отвергают. Потом это еще ну, определенный процесс, когда человек он эту проблему осознает и принимает. И тогда весь этот вот как бы такое, как происходит, можно сказать, как взрыв в разуме человека. Все его мечты, все его планы, все, все рушится. Мир ну, рассыпается на мелкие кусочки. И тогда этот созависимый человек, он пытается всячески этот мир опять сложить он начинает чувствовать ответственность за жизнь этого человека, с которым он живет. Он начинает все делать своими, ну, как бы своими силами, пытаться помочь этому человеку. И также самое первое чувство, которое приходит, это вина вина, что что-то не досмотрел, что-то не доделал, что-то ну, не дал какое-то, где-то не уберег. Вот как бы человек, созависимый человек, он чувствует ответственность за другую жизнь. Но на самом деле это ложное чувство. Каждый человек, он ответственный за свою жизнь. И каждый может отвечать только за себя. И как бы это ну, созависимым человеку очень важно это осознать, что я ни в чем не виноват. Що так зложилися обстоятельства, так случилось в такому випадку? Потребує допомоги не тільки залежна людина, але і співзалежна, член сім'ї, тому що намальовується інша проблема, ось як ви розказуєте. Почуття вини, це вже якась робота із психологами, із душеопікунами, І там, я думаю, є ще ряд інших проблем, ну мабуть, і матеріального характеру, так? Є багато проблем. В семье также э, созависимый э, в этой семье постоянно когда вот в семье находится э, зависимый человек, начинается как бы весь мир людей ну как бы остальных начинает вращаться вокруг него. Получается, если это муж, то дети они уже не получают нужного внимания от матери они видят в семье постоянные, ну такие вот если это дети то они растут в семье постоянной тревож... ну, тревожности часто члены семьи они попадают под эту манипуляцию они как бы идут на поводу сами того ну как бы не понимая они способствуют зависимости члена семьи еще бы хотела сказать вот ну я думаю все сузависимые люди это прошли когда вы сталкиваетесь но ну, у каждого как бы степень ну как бы ну, человека или алкоголика или наркомана или есть сейчас очень много людей которые зависимы от игромании или от секса даже может быть такое и люди они как бы постоянный страх постоянный страх оставить где-то деньги, постоянный страх, что придет милиция, может быть какие-то побои, или если придет сын или муж пьяный, неизвестно, или ну как бы каких последствий ожидать. Угу. Тогда скажите, как правильно вести себя из такой категории людей? Что тут важно помнить Как протянуть руку до помощи? Очень важно, чтобы было правило жесткой любви. С такими людьми нельзя поступать, ну как бы нельзя таким людям нельзя идти на поводу. Очень важно не поддаваться на их манипуляции. Очень важно как бы, установить границы с такими людьми. Но когда, мы будем, когда вы будете устанавливать эти границы, обязательно будут последствия. Ну, как бы границы без последствий не бывают обязательно будут последствия будут может какие-то ссоры может будет какие-то крики но у вас у вас должна быть своя ну как бы линия определенное поведение которое приведет вашего члена семьи x к, к изменению и очень важно постоянно говорить о том что я хочу, чтобы ты ну, вел трезвый образ жизни. Мне это важно, очень важно говорить вот именно о своих чувствах, что я тебя люблю и поэтому я это делаю, поэтому я так поступаю. Очень ну, важно все равно в этом даже, ну вот видя это всю эту всю проблему, хоть это и тяжело, но не гневаться и не кричать, а вот ну, устанавливать какие-то правила какие-то ну как бы определенную линию поведения, очень важно почувствовать дно. Вот когда человек он доходит до определенного периода в своей жизни и он начинает протягив... просить о помощи. Вот здесь важно ваше вторжение, важно найти сразу же, чтобы у вас уже было готово ну как бы что ну, чтобы вы уже знали, что делать дальше. Чи легко дивитися матері, коли ось син чи донька спускаються на це дно, а ти ніби хочеш підстелити руку і не маєш права це зробити, а дозволяєш йому торкнутися найнижчої точки, щоб потім підняти його вверх. Як цей процес відбувається? Як тут себе поводити? Про що пам'ятати? Ну тут саме головне, як ми вже говорили, це вот лінію свою поведінню не змінювати. Потому что вот, ну, на моем уже каком-то опыте многие мамы, потому что в основном работ, ну, я работаю с мамами больше, они, у них линия поведения идет какая-то, потом они просто ну, ослабевают и идут на поводу. Ну, вот как бы приняли какое-то решение вот, как-то себя вести. Поэтому здесь очень важно, не ну, как бы дать человеку дать прочувствовать все дно. За яких умов можна сподіватися на позитивні результати, і іншими словами, як допомогти членові сім'ї позбутися згубної звички? Ну, Зависимий чоловік може ну, створити условия для того, щоб вихід. Це як з примір со стулом. Что если... представьте себе такую картину что вы стоите на стуле а ваш ну, ваш зависимый человек находится внизу и вы пытаетесь его поднять то скорее всего упадете туда вы а если вы дождетесь того момента когда он опустится на дно и протянет вам эту руку попросит о помощи протянет к вам руку тогда вы сможете ну легко поднять его. И очень важно дождаться этого момента. Очень важно не идти на, ни на какие компромиссы. Очень, потому что, ну вот можно такой пример привести, например, там, да, был у нас такой пример, вот мы сейчас все знаем, что у нас есть, ну, в каждом городе практически Украины метадоновая программа, да, и вот одна мамочка у нас, вот она сын ее каждый день ему нужно ездить на эту программу, нужны деньги на маршрутку, нужны деньги на какой-то там чай, кофе, еще что-то. И она, ну вот как бы, она ему дает каждый день какие-то деньги, дает ему там на сигареты, на какие-то там пирожные. И она страдает, она постоянно в страданиях находится, а для него это комфортно. Поэтому, ну вот как бы очень важно, делать вот такие условия, чтобы они чувствовали, ну не давать этих денег и все. Когда вы даете деньги на какие-то вот, ну как бы жалея, вы как бы наоборот продлеваете эту ну зависимость, потому что ему удобно, ему хорошо. Расскажите, пожалуйста, про ту работу и спивзалежными, якою вы занимаетесь и как проходят ваши встречи, на что они спрямованы и какие у вас результаты от такой работы? Почему вообще пришла идея проводить такие встречи на базе нашей церкви? Есть центры реабилитации для зависимых людей, парней и девушек. Мы и мы увидели такую проблему, что приходя на реабилитацию парни и девушки, они начинают меняться а их родители, они же остаются в тех же ну, как бы состояниях, в тех же проблемах, в том же недоверии. И вот э, пришла как бы, такая ну, как бы, идея начать вот такую группу для того, чтобы помочь членам семьи найти общий язык, найти ну, мир во взаимоотношениях, потому что в таких взаимоотношениях очень много боли, очень много непрощения, очень много недоверия чтобы выйдя, этот же парень и девушка, пройдя реабилитацию, чтобы ему потом было в семье комфортно, чтобы его понимали. Поэтому у нас есть определенная программа, определенные шаги, которые мы проходим. Как научиться доверять, как научиться заботиться о себе, прежде всего, со зависимым. Чи завжди потрібно чекати того моменту, коли вже син чи донька прийдуть просити допомоги в центрі реабілітації, чи можливо матері почати самі шукати вихід, ось на таких зустрічах, які ви маєте там в себе в церкві? Так, да, я як как би бы сказала о початку, як ми почали, потім, звісно ж, к нам почали приходити мами, у яких діти ще знаходяться в проблемах, і вже ті мами, які пройшли цю реабілітацію, пройшли. этот процесс, они могут этим мамам помогать, они могут им подсказывать, как они проходили ну, вот эти все как бы, моменты, все трудности. Я жила лет 15 в этой проблеме, то есть я не знала, куда идти. Слышала, что там есть какие-то центры, там у кого-то кто-то освободился, стал свободным. Вот. И тут мне вот, года два с половиной назад на остановке парень дал рекламку, что и сказал: Если вы есть знакомые зависимые, вот отдайте им телефон. Я позвонила. И вот я попала сюда, слава Богу. Да. И здесь как раз была группа созависимых. То есть мамочки, папочки. Ну, у нас в основном ходят мамочки. Папочки тоже есть созависимые, да, или есть уже их этих нет мужчин. Вот, Я начала ходить, я слышала рассказы тех матерей, которые уже сыновья освободились, это очень ободряло. Говорит, надо молиться, надо ходить, надо просить Бога. Вот. Ну, я так, так и делала. Ну вот, мой сын в такой момент подошел, наверное. Потому что ну когда же, ну когда же? Неужели Бог не слышит мои молитвы? Вот. И тут вот, у нас был праздник. Был праздник, да, и наша руководительница Оля говорит, Сестра Ирина, пригласи, пригласи его на, на праздник. Я говорю, да не придет, он как-то раз приходил, вот потом я его еще просила прийти, он не приходил, и тут что-то, что-то такое, я не знаю. И он пришел. Юра через две недели пошел в центр, слава богу, теперь он уже прошел реабилитацию, он служит при церкви, да, жизнь поменялась. Я взагалі не думала, що вот у кого-то слышу, да, все хорошо, все, все прекрасно, все нормально. І так хочеться, щоб життя поменялась. Ну вот з Богом, слава Богу, все, все произошло, да, слава Богу. Ваша робота спрямована на соціальну сферу життя. Яке місце тут відведене духовності? І саме як ви вчите матерів, зокрема, приділяти увагу молитві. читание Святого Письма и насколько оно є важливым, ось тут. Это очень важно, потому что прежде всего, когда ну, родные пытаются сражаться с этой проблемой, они до конца не понимают, что прежде всего это проблема духовная. И что прежде всего это ну, духовный мир, он реален, и это зависимость. И это определенный дух, который контролирует этих этих людей. Поэтому, как я говорила уже в начале, что очень важно отделять человека от зависимости. Очень важно любить человека, но не любить вот эту зависимость, то, что в нем находится. С этим очень важно как, не терять веру, всегда верить, ну не опускать никогда. Никогда не опускать руки. И, поня... ну, и вера, конечно, что она приходит, как в Библии написано, от слышания, а слышание от Слова Божьего. Что очень важно, когда ну, мы говорим о том, что очень важно читать Слово Божье, очень важно молиться. Мы молимся у нас ну, в группе разбитой, ну как в Библии написано, что двое или трое попросят да, в молитве то, что будет угодно Господу, то они получат. Поэтому у нас как бы в группе есть молитвы такие как разбитые молитвенные группы, где мамы они созваниваются и молятся за нужды ну, за нужды за проблемы, за своих детей, за себя. Они э, начинают понимать насколько ну, насколько важна молитва. Ну и самый конечно, это первое это признать свое бессилие перед Богом понять, что пока ну, вы будете контролировать своих детей, э, ничего не будет происходить. Когда вы отдадите своих, доверитесь Богу, будете стоять э, на коленях два раза, хотя бы два раза в день, тогда будут какие-то результаты, когда вы будете ну, как бы в молитве перед Богом сокрушаться и просить, и искать какой-то выход. Когда детям было 12 лет, я разошлась с мужем. Э, стала с тремя детьми, и чтобы их вытянуть, тут воспитать трудно сказать, выжить с ними, я, в общем, все больше времени определяла работе. Ну, в это время из троих двое детей ударились в поиски легкой жизни. Можно так, наверное, сказать. И стали зависимыми. В одно время старший син по прото ему было 24 года, попробовал уже все, встретил товарища своего из прошлой жизни. Он ему сказал, що Артем, ты уже пробовал все. В общем, если я тебе дам адрес, обратись к Богу. Уехал у Новоград Валенске. Спустя 4 месяца я к нему первый раз туда приехала, он мне сказал, что вот это меня спасет, это моя жизнь, я не знаю, где я буду, но, значит, от Бога я не отвернусь. Молился он, молилась я, что пришел и младший сын к Богу. Тогда я стала ходить в группу, где собираются мамы, к воле нашей. Но ну, я увидела спасение э, своих детей, других детей, с мамами уже общаюсь. Теперь я молюсь не только за своих детей, а и за других, и за всех. И кто еще не пришел к Богу, я верю, что придет, что будут в семьях такие идеи, как у меня на сегодняшний день. Когда-то, когда я пришла, у меня просто э, уже сыновья были в церкви, а теперь мы мамочки, которые новенькие, приходят, мы уже их учим э, на своих примерах, как мы поступали с своими детьми, как нам Бог помогал, так мы учим. И других мамочек, чтобы они проходили это Людям, які приходять до вас у центр, важливо пам'ятати також про те, що не тільки їхні члени сім'ї, залежні потребують допомоги, а також і вони особисто. Чи звертаєте ви увагу на те, що в першу чергу треба знайти Бога для себе, стати твердо на цю дорогу, аж потім можна допомогти і доньці чи сину? Так. Все начинается, когда только приходит к нам, ну, мамочка, да, то мы сразу же говорим, что все нужно начинать с себя. Хотя часто, ну, тоже могу сказать правду, ну, как бы, что не принимается это, ну, как бы, всегда они, ну, как бы, родственники, они видят, ну, как бы, они видят, что все нормально у них, но не нормально там у их них родных и близких. Хотя все начинается прежде всего с нас. Чи допоможуть ось такі зустрічі залежній людині, чи ні? Це теж Бог якось буде вирішувати. А от стовідсотково можна сказати, що тому, хто звернеться за допомогою, прийде ота радість життя, ота і спокій, тобто сам собі зможеш допомогти, ота сама мати, батько. ходячи на такие встречи, их не то життя будет меняться на краще? Да, у нас есть даже те, конечно же, ну я всегда только хорошие примеры, есть и плохие примеры, есть те матеря, которые уже какое-то, ну уже долгое время ходят, но их не дети, они все равно, ну как бы не хотят ничего менять в своей жизни, но даже за это время, пока они ходят на группу, я увидела в их них, ну несмотря на все то, что происходит на данный момент в их жизнях, они все равно пребывают ну, как бы, в радости, в спокойствии, в мире, конечно же, что насколько это, ну, насколько это возможно. Ольго, дякую за відповіді. Сьогодні стало зрозумілим, що врятувати ситуацію можна тільки тоді, коли ти осмислив, її, коли починаєш шукати правильний вихід, звертаєшся ось у такі центри допомоги, як безпосередньо ваш, і лише тоді. Залишаючись сам на сам із Господом і маючи правильні вказівки для дій, можна допомогти в першу чергу собі, а потім залежній людині. Що б ви сьогодні хотіли порадити, побажати тим людям, які ще все таки знаходяться у проблемі співзалежності? Я би хотіла пожелати ніколи не втратити віри, надіжди. любви хотела бы пожелать чтобы вы искали всегда выход чтобы вы нашли для себя вот такую вот ну как бы или группу людей, которые бы могли вам давать правильные советы, как, как выйти из этой, ну, из этой проблемы и, конечно же, осознать ее. Если смотря эту передачу, вы понимаете, что где-то вас что-то в сердце ёкнуло, и вы чувствуете, что вы действительно нуждаетесь в помощи, что вы созависимый человек, мы будем рады вам помочь. Να να προσκίτατι αρωματί σαδι